Колени чисто. Одному из претендентов на власть, царевичу Мюриду, и тот за хорошую мзду охотно пожаловал к будущему Донскому желанию. Теперь можно было объявить Дмитрия Суздальского. No, she does not. So it's just money. So it's like Money. there's Ну да. И ты его взял назад? Попробуй, не возьми, когда с ним не менее психованный маг. Ух ты. Как так? Славка, тормози, я умоляю тебя. Взад, давай, Слав, взад. Ой. Мама мия, Слава, взад как-то давай. Отъезжай от него, он может взорваться. И бог. Ты чё ж уснул, что ли? Ja pierdolę. О, есть нахуй. Дурачок, блядь. Ебанутый, блядь. Говорит, это придурок, да? Да, конечно.
что делаешь? Блядь! Сука! Ух ты. Ой, бля! Ты чё, дура, бля? Я, говорит, боюсь туда ехать, потому что там... О! Вот Саня. Там что надо смотреть. Ох! Миленькие, боже ты мой, господи, а как они? Да. Что это? Чувак такой на кубике такой. Блять. Ёбаный в рот. Пиздец. Давайте нам выходить. Высыхает. Ох, Смотри, блин. смотри, смотри. Столб. Все. Вот это да. You've been sitting there so long that you just... Oh! Fuck! Whoa, whoa, whoa! Ah! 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 Поехал, молодец. Блядь, ёбаный! Ай, блядь, дебил!
На аварийку, на аварийку, на аварийку. Вставайте справа. Ой, это как это? Ой, страшно, она такая сила. Мужики, нормально все? У меня записалось. Ты что творишь?